Lamas, though, at least statistically, has been the more efficient striker. Down and out goes Lamas! Josh! Let's start with the situation on the left bank of Dnipro, which is becoming more and more unbearable for the Russian army. Pro-Russian miliblogger Romanov is now gradually admitting that the situation is looking less and less good for the Russians in Khrinky. The enemy advanced to the west and into the forest in the southwest. The enemy's advance became possible as a result of regrouping without a fight. In total, 250 military personnel of the Ukrainian armed forces are present in the settlement. And hiding has gone wrong for Russians here. A woman tried to set fire to a military registration and enlistment office in the Kaliningrad region. А что здесь происходит? And the latest British defense intelligence update on the situation in Ukraine is interesting. Russia is likely considering bringing the Soviet-era M-55 Mystic B high-altitude reconnaissance aircraft back into service. With an operating ceiling of over 70,000 feet, the aircraft has been recently employed as an Earth Sciences research platform. However, it has been observed carrying a military reconnaissance pod, developed for employment on Russian fighter aircraft. A critical flaw in Russian procurement strategy has been its failure to establish an adequate intelligence, surveillance, target acquisition, and reconnaissance (ISTAR) capability. This is critical for the timely and accurate prosecution of targets by air, sea, and ground forces. There is a realistic possibility that the M-55 will return to frontline service to bolster Russia's limited ISTAR capabilities over Ukraine. Operating at high altitudes enables the sensors to work at considerable standoff range. It is almost certain that the aircraft will conduct missions against Ukraine from the relative safety of Russian airspace. Girls dancing together often creates a lively and joyous atmosphere. As they move in sync, their coordination and chemistry shine, painting a beautiful picture of harmony and rhythm. Whether it's a choreographed routine or spontaneous movements, their passion for dance radiates through each step, creating an infectious energy that captivates anyone watching. How many belts do you think Kadyrov got for this performance of the century? He squares up, he almost moves his head like a football player, and it goes forward and throws those big punches. There it is. You see it? Emmett would appear to have the power advantage here early. Lamas, though, at least statistically, has been the more efficient striker. Down and out goes Lamas! Josh! Last four defenses for the champ have all been by unanimous against Young Jacek. Well, Rose... Another knockdown! Rose Namajunas trying to close the show! She was doing a great job of feinting. That is over! And while Kadyrov is dancing for Putin, his fellow Muslims are treated like dirt in Russia. In Roitov near Moscow, so-called Russian communities, together with law enforcement officers, conducted a raid on illegal migrants and their deportation from Russia. Legal migrants are offered to voluntarily register for military service. In fact, they are sent directly to the front line. Сегодня русская община и северный человек совместно с силовиками из города Реутов провели совместный рейд по выявлению нарушений
миграционного законодательства и других преступлений. Братья, мы готовы всегда в любое время помогать нашим правоохранительным органам. Мы за сильную, справедливую и честную Россию. Чему быть? Быть одному! Peskov. If the global redistribution transformation lingers on, there might be more turbulences. Peskov is very transparent with his words. If Russia is not given what it considers to be its zone of influence, it will arrange more wars and conflicts in different hotspots. The question is, how acceptable is such a tone in modern global politics? Мы вступили в период очень глубокой трансформации. Все системы международных отношений, международно-правовых отношений, экономических отношений. Это все сейчас, все ломается. После развала Советского Союза сложилась ситуация, когда страны коллективного Запада, по сути, почувствовали себя истинными властителями мира. И они почувствовали себя вправе руководствоваться не законами, а правилами. И именно теми правилами, которые они сами устанавливают. И они почувствовали себя вправе навязывать эти правила всем остальным. Это не значит, что мы в конфронтации с американцами. Это не значит, что мы в конфронтации с американской культурой. Мы в конфронтации с их идеологией. Мы в конфронтации с их видением того, как надо жить в мире. Наверное, правильно всегда ориентироваться на лучшее. И ведь согласитесь, что iPhone – это прекрасное изобретение. И операционная система и iOS – это то, что мы пока не смогли сделать у себя. Но мы должны при этом помнить, что эта система совершенна для них, но не для нас, потому что она уязвима с точки зрения обеспечения безопасности, как мы говорим, сохранности персональных данных. А в администрации президента сейчас айфоны пользуются или отказались? Кто-то пользуется айфонами, кто-то уже отказался. Это такой, а вы, если не секрет? Я еще пользуюсь айфоном. Есть очень много людей запутавшихся, очень много людей испугавшихся. Страх – это нормальное чувство, которое присуще человеку в определенных жизненных ситуациях и так далее. Ничего там страшного нет. И кто-то даже уехал из страны. Но кто-то уехал из страны и стал ругать свою родину, порочить свою родину. Вот этим людям вернуться будет очень сложно. Потому что ведь мы же все остались здесь. И это люди, которые болеют душой за свою страну. Вот эти люди уже их могут не принять. Говорить о том, что государство виноват, что им не объяснило, ну, то есть все подняли, а они не поняли. Ну, больше, наверное, это их проблема. Насколько вам тяжело удался разрыв с теми людьми, которых вы ранее называли своими друзьями, а которые сейчас оказались по ту сторону баррикад? Как такового разрыва у меня ни с кем не произошло. Более того, я с некоторыми из них до сих пор ругаюсь по телефону и пытаюсь объяснить нашу правду. Чтобы возвращались сюда? Да, я продолжу это дело. Но все-таки эпоха Путина, при которой, например, я лично выросла, ну, когда-нибудь она закончится, как заканчивается все. Можете высказать свою точку зрения, каким должен быть следующий президент России после Владимира Путина? Таким же. Прям таким же? Да. Возможно ли такое? Или другим, но таким же. Собственно, пока еще Путин не сообщал о своем намерении баллотироваться, но я искренне хочу верить, что он это сделает. Я не сомневаюсь, что он победит на выборах. Я не сомневаюсь, что он дальше будет нашим президентом. А там видно будет. К сожалению, за последний год мы все чаще и чаще слышим такую безответственную ядерную риторику. Мы слышим абсолютно безумное обвинение нас, я имею в виду России, в том, что мы готовы, дескать, развязать ядерную войну. Это абсолютно, я считаю, просто вот именно безумием, недопустимым. Россия, будучи огромной, мощной, сильной страной,
она крайне ответственна в своем подходе к тому, чем она обладает. Дмитрий Сергеевич, кто ваш любимый исторический персонаж? Я назову вам тем, кто мне интересен. Мне безумно интересен Наполеон, Иван Грозный. Мне безумно интересен Петр I. Мне безумно интересен Брежнев. И мне безумно интересен Горбачев. Как вы думаете, что бы они сказали, глядя на нынешние международные отношения сегодня, например, Наполеон? Пока спокойнее, чем было при нем. Тогда вся Европа воевала. Сейчас, слава богу, я надеюсь, мы до этого не дошли и не дойдем. Если период вот этого, вот этой трансформации всемирной, через которую мы проходим, затянется, турбулентностей может стать больше. Потому что коллективный Запад, он будет руками и ногами хвататься за свое уплывающее лидерство. Какой будет Россия через 10 лет? Она должна быть и будет сильнее, мудрее и богаче. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Every day we had a guy last week, it's 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.